уже все обшарил, сказал ежик, и не нашел. Побегу в соседний лес. А если и там нет? А у тебя еще будут дети? Ого. Мэй. Нам никто не нужен. Мы будем всегда вместе. Правда же, мам? Я видела его. Он смотрел, как ты танцуешь. Кого его? Прекрати, пожалуйста! Мам! Он сзади тебя.